А что-то в ней было такое, не знаю. Казалось, что знаю ее много лет. При встрече я голову сладко теряю и торс подправляю, как юный атлет. Ее обаяние, свет от природы, красивый в пропорции нос и глаза. Ее не осиная может быть талия, а как же она мне для жизни нужна. Не знаю, что радовать может сильнее, я вкус тех коротких мгновений люблю. Я видел в глазах, она счастлива тоже, знакомству обязан весеннему дню. И что обещают февральские ночи, когда, перед сном закрывая глаза, я видел те карие честные очи и слышал, как будто, что с ней так нельзя. Ее лишь любить и не ставить ей рамки. Счастливая дева всегда хороша. Какой же в ней голос спокойный и сладкий, меня завлекая еще раз прошла.